Вот вам кадры костра и факел. Вот как делается битум. Плавится пластик. И вот как делается факел из битума долговечный. Не совсем. У нас же этот битум сгорел. Он не сгорел. Сейчас, если я буду так делать, то у меня ничего, ни камера не потухнет. И немножечко битум на палку можно. Ух, вот так в глаза-то бьет битум. Ла, битум бьет.